Так, всем привет! Вы на канале Делай Так. В этом выпуске вы узнаете, как просто сделать и применять индейскую свечу. Почему я вообще о ней говорю? Забегая немного вперед, хочу отметить, что такая конструкция обладает рядом неоспоримых преимуществ перед обычным костром. Это экономное расходование дров, а лучше всего просто принести с собой заготовку, если это разовая вылазка. Длительный жар, возможность перенести в подходящее место, малая площадь занимаемого места, а если на подставке, еще и не портит травяной покров. Запущенная свеча не требует подкидывания дров. Но есть и небольшие недостатки. Это то, что дрова требуются исключительно сухие, и нужна некоторая сноровка для розжига, и подготовка к работе занимает время немного дольше костра. Как видно в фоновом видео, я решил упростить конструкцию, но из этого ничего не вышло. Просто местные аборигены успели прибрать к рукам все крупногабаритные стволы деревьев, а оставшаяся мелочь годится только для костра. По этой причине я делаю вставку из своего раннего творчества, где показан действующий образец индейской свечи. Так что подписывайтесь на канал и смотрите дальше. Так, здравствуйте, мои дорогие. Сегодняшняя тема нашего занятия – индейская боевая свеча. Ну, я думаю, что вы уже прекрасно догадались, почему она индейская. Потому что это дело практиковали индейцы Северной Америки, пока их, так сказать, не демократизировали до последнего индейца. А почему боевая? Потому что можно взять прямо вот эту вот горящую свечу и бросить в наглую рыжую морду противника или врага, что в принципе одно и то же. Но вернемся к главному. Вот она вот так вот делается. Надо бы проволочкой, но я из подручных средств, поэтому уж извиняйте. Ну а как применить, понятно. Тут чуть-чуть криво, но вот просто берется вот так вот котелочек, и оно вот так вот горит себе, горит, говорит, гори ясно, говорит, чтобы не погасло. Вот. И в этом котелочке мы можем приготовить какой-нибудь горячительный напиток. Или, вот эта вот свеча пошла тяга. Вот это вот, в принципе, да, лучшая иллюстрация того, что происходит. Даже когда она не горит, она дает изнутри очень мощный жар и жарит всех вокруг. Или все. В целом из видео основная идея понятна, но если хотите увидеть более подробное руководство с описанием всех моментов изготовления свечи, ставьте лайк, и я обязательно сделаю полноценный ролик с пошаговым описанием всего процесса. Кстати, у свечи есть и другой вариант, это финская свеча, но об этом я тоже расскажу немного позже. И еще, если вам интересно, что это за штука горит под тентом, пишите в комментах, я расскажу. Это очень интересная тема. Все, всем пока.